Итак, друзья, привет, с вами Тага, вы находитесь на канале Про Стерео. Сегодня у нас очередной выпуск про щит. Сегодня очень интересная тема, которая будет полезна абсолютно каждому, кто собирается так или иначе прикоснуться к диджеингу. Потому что вы все изучаете какие-то крутые скиллы, как нажимать кнопки, как крутить ручки, фейдеры, роторы, но вы ничего не знаете о проводках и о подключении. И если эта тема вас заинтересовала и вы первый раз на нашем канале, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на него, потому что видео на нашем канале снимаются и выходят каждую неделю. И конкретно это видео записано в рамках одного из курсов нашей школы. Если вам интересно узнать немножко больше о диджеинге, то под этим видео вы также найдете ссылку на один из наших мастер-классов. Ну а мы продолжим. В жизни каждого диджея очень важно не только уметь сводить треки, сортировать музыку, искать ее, улыбаться красиво людям, но и выходить красиво из критических ситуаций, а также понимать, как подключается его аппаратура. Очень часто многие, оказывается, не знают самых простых вещей. И в этом видео мы рассмотрим самые простые истории, которые помогут вам выйти из ситуации, если вдруг какой-то проводок воткнули не туда, или что-то захрипело, или что-то случилось. Начнем с самого простого. Передо мной сейчас стоит один из самых стандартных комплектов. Это Pioneer CDJ 2000 Nexus и Pioneer DJM 900 Nexus. Это Limited Edition, как вы видите, в белой красивой обертке, но органы управления у нее точно такие же. А значит, первый момент, о котором вы должны помнить, что цвет аппаратуры абсолютно никак не влияет на подключение. Влияет именно конкретно раскладка его органов управления, конкретно пульта или конкретно деки. Давайте для начала изучим, из чего состоит плеер, чтобы знать, как подключать вообще то или иное устройство. Как мы видим, на задней части плеера CDJ 2000 Nexus есть три выхода. Это именно выходы. И вообще слово out означает выход. То есть звук выходит из плеера куда-то в пульт. Сначала в пульт, а потом в звуковую систему. Посмотрите, как это выглядит на картинке, чтобы понимать всю модель подключения. Вы видите три разъема. Все три представляют из себя формат RCA, или тюльпанчики, как многие любят их называть. Вот та, которая отдельная, оранжевая, это SPDIF, это цифровой выход. И нам нужен пульт, в котором будет цифровой вход, прямо как тот, который сейчас стоит передо мной. Ну или другие пульты, где есть цифровой вход, например, Rane MP2015, а также практически все пульты, начиная с серии DJM 2000 и вся старшая линейка компании Pioneer. Точно так же это есть в пультах у Denon X1800, 1850 и в любых других, где обычно встраивают аудиокарту, то есть аудиоинтерфейс, позволяющий не только просто играть и микшировать музыку на пульте, но и позволяет использовать его как бы с компьютером. Очень просто отличить такой пульт наличием вот этого USB разъема. Если вы видите разъем формата USB-B на пульте, значит там стоит звуковая карта. Теперь вернемся к нашему плееру. Дальше мы видим белый и красный разъем. Это классическая цветовая гамма для аналогового выхода. Вы должны понимать, что цифровой выход и аналоговый разнятся по качеству. Цифровой будет, конечно же, четче, потому что сама по себе дека передает более детальную информацию в пульт, если он тоже цифровой. Аналоговые разъемы, если мы говорим про конкретно деки Pioneer, у них немножко хромают, и звук существенно хуже. Именно поэтому очень часто ругают Pioneer за звук, потому что все аналоговое, что выстроено в этих консолях, ну, как бы среднего уровня, если говорить о профессиональной технике и технике, которая должна звучать нереально качественно. Конечно, в своей нише Pioneer звучит неплохо, но вы всегда можете сделать звучание вашей аппаратуры лучше, если подключите ее правильно. Цифровой выход подключается одним проводом, и это должен быть качественный провод, из цифрового выхода в цифровой вход. Дальше ваша задача выбрать на пульте через селектор входов, а это именно вот здесь, выбрать название Digital, и тогда ваш пульт будет работать на цифровой вход. Для этого на пульте располагаются специальные входные группы IN.
Все, что написано in, это значит, когда звук приходит, то есть in это вход. Например, если в вашем пульте нет цифрового входа, есть только аналоговые, вы по аналогии выбираете провод и подключаете выход с деки на вход в пульт на один из каналов. Здесь очень важно понимать, что линейные источники Line будут работать корректно только на Line входах, то есть то, что специально предназначено для подключения дек, для синтезаторов, для какого-то рода плееров, все, что связано с четким, стабильным сигналом. Если вы хотите подключить виниловую вертушку, то вам обязательно нужно использовать фоновход. Фоновход — это там, где есть фонокорректор. И для этого вам на селекторе входов надо выбрать фона. Тогда ваша виниловая дека заиграет как положено. Там разные потоки, абсолютно разная история, и поэтому использовать и подключать деку CDJ 2000 Nexus на фоно Line нельзя. Надо подключать ее только на Line. У некоторых пультов на селекторе входов отсутствует слово Digital. И тогда вам надо искать переключение на цифровой источник сзади на панели. Как это, например, сделано у Rane MP2015. Часто встречающиеся проблемы, которые могут происходить в момент ваших выступлений, это когда, например, один из аналоговых проводов начинает просто плохо себя вести. И у вас вдруг пропадает один из каналов, и люди не понимают. А так как он то отходит, то приходит, то звук начинает хрипеть. И это очень сильно раздражает публику, и ваш сет будет нехороший. Поэтому, если вдруг такая ситуация произошла, вам маленький лайфхак. Вы просто берете аналоговый провод и переключаете его на один цифровой. Потому что очень часто, я не понимаю, почему это, но в 90% клубах, на площадках, где даже стоят цифровые пульты с возможностью работы по цифре, звукотехники или диджеи подключают все равно по аналогу, не зная, как работает цифра, или боятся ее, или не знают, что так можно, или жмутся на дорогие провода. Такое бывает. Но если вдруг у вас случается история с проводком, то вы должны понимать, что ничего страшного не происходит, просто есть такая ситуация. В свое время на гастроли я всегда возил пару запасных тюльпанов качественных, потому что у меня бывали ситуации, когда провода отъезжали, и мне нужно было это как-то решать. Вот поэтому, если вы переживаете за свои гастроли, наверное, так тоже стоит делать. Хорошие провода вы сейчас видите на экране. Они, конечно, дороговаты, есть провода гораздо дешевле, но это вопрос о том, кто как любит свой диджеинг. Следующий разъем, о котором стоит поговорить, это разъем USB-B на CDJ 2000 Nexus. Он также присутствует и на обычных CDJ 2000, и на CDJ 2000 Nexus 2, и на Denon, и на других плеерах. Этот разъем позволяет вам подключить ваш компьютер к деке, чтобы превратить ее в MIDI-устройство, которое управляет вашим софтом, и вы, например, можете играть при помощи деки на программе Traktor, Serato или Rekordbox. Как в одном из наших видео, где мы рассказываем о подключении конкретно этого комплекта к программе Rekordbox. Можете пройти по ссылке и посмотреть. Дальше, следующий разъем, который также для вас будет важен, если вы работаете с флешек, это LAN. Это история, которая должна соединять две деки или больше между собой. Если вы играете с двух дек, то достаточно одного провода, напрямую соединяющего две деки. Если вы играете 3-4 деки, то вам нужен хаб. Для того, чтобы соединить 4 деки в этот хаб, а уже он будет раздавать всю информацию по нему. Тут очень важный момент. Хаб должен быть качественный. То есть не скупитесь на этот момент. Он должен быть без дополнительного питания. Это должен быть просто хороший качественный хаб. Примеры вы сейчас видите на экране. Также маленький лайфхак для тех людей, которые работают с компанией Pioneer. Если у вас стоит пульт CDJ 2000 или 2000 Nexus, не подключайте LAN через этот пульт. То есть вы сейчас видите на экране эти разъемы, которые позволяют 4 проводами использовать пульт CDJ 2000 как хаб для LAN секции. Это, к сожалению, не работает качественно, и иногда Pioneer зависает. Такая некая рулетка. Конечно, это случается достаточно редко, но будет неприятно, если этим человеком, у которого зависнет весь комплект, будете вы.
а зависают все деки, которые подключены по LAN. Все деки уходят в Emergency Loop, после чего спасает только полная перезагрузка деки отключением и включением ее заново. И сколько дек у вас подключено, столько дек вам нужно будет выключить и включить снова. Это не очень прикольно, поверьте, такое я переживал, после чего я приобрел себе хаб и проблем таких не было. Ну и, конечно, разъем питания. Смотрите, чтобы разъем питания был очень точно и жестко закреплен. В последних ревизиях, что у компании Pioneer, что у компании Denon, на топ-флагманах идут разъемы со специальной защелкой, которая помогает просто в случае какого-то движения не потерять ваш сет. Такое бывает. Фишка этой истории в том, что в клубах иногда диджейская стойка вибрирует, и плохо вставленный разъем питания может по чуть-чуть вываливаться, после чего дека просто гаснет. Теперь давайте рассмотрим пульт. Рассмотрим его очень внимательно, посмотрим на заднюю часть, и я буду проводить аналогии с другими пультами, потому что плюс-минус абсолютно все флагманские пульты практически всех брендов, я говорю об основных, таких как Rane, Denon, Allen Heat и Pioneer DJ, одинаковые, за исключением каких-то тонкостей, которые присущи тому или иному бренду. Давайте рассмотрим это на примере DJM 900 Nexus. Пойдем слева направо, чтобы каждый из вас понимал, что означает абсолютно каждый разъем. Слева кнопка включения Power. Внизу разъем питания. Дальше конкретно на CDJ 900 Nexus идут разъемы посыл-возврат. Return — это возврат, Send — это посыл. С помощью этого блока разъемов вы посылаете с пульта чистый сигнал, его обрабатывает процессор эффектов, и дальше он возвращается обработанным в разъемы Return. Первое, что мне надо сделать, это послать сигнал с пульта на процессор, а потом обработать его и вернуть его на пульт такой же качественный, точно с такой же амплитудой громкости, обратно. То есть мне надо вернуть с процессора обработанный сигнал в пульт. И первое, я посылаю сигнал с пульта. Регулируется это при помощи встроенного процессора эффектов. Для этого вам надо в селекторе выставить Return. После чего мы видим, что на экране написано Send Return, значит процессор запущен. Кнопка включения активирует этот канал, а вот эта ручка регулирует соотношение обработанного сигнала и необработанного. Все точно так же, как если бы вы работали с обычным встроенным в Pioneer процессором эффектов, но при этом у вас стоит какой-то отдельный, например, RMX 500 или RMX 1000, или какой-то гитарный, потому что есть мода использовать различные гитарные примочки, потому как они интересные по звуку, в зависимости от вашего музыкального жанра и того, что вы хотите делать со звуком, или экспериментировать с ним. Дальше селектор входов позволяет назначить посыл-возврат на тот или иной канал. На более интересных пультах вы можете выбирать один или несколько каналов, не какой-то конкретно один, как это на Pioneer, а, например, можете пустить эффект на первый и третий, на первый, второй и четвертый, или только на четвертый и первый, то есть как вы хотите. Это является особенностью более интересных пультов, таких как Rane 2015 или Allen Heat серии Xon. Там это полностью гибкая тема. И помимо того, на пультах Allen Heat вы можете подключить целых два процессора, а не один. Что очень хорошо для лайва. Но мы продолжим. Следующая секция, о которой вам надо знать много, это мастер-выходы, то есть секция выходного канала. Все, что у вас выходит с мастер-канала, находится здесь. И здесь написано мастер 1, и он выполнен в формате разъема XLR. Этот разъем мощный, качественный. Если у вас стоит звуковая система очень хорошая, то именно через него стоит подключать основной звук. Дальше идет мастер 2. Он всегда на других пультах выполнен в формате RCA. Это самый простой разъем. Например, если у вас система звука слабая или средней мощности, его будет вполне достаточно. Да также в зависимости от того, когда нужно что-то подключить дополнительно, вы можете использовать второй мастер-выход. Например, вы хотите подключить какой-то рекордер или пустить запись на трансляцию в сеть. И вот тут как раз есть еще один разъем, который также имеет отношение к выходу. Rec Out. Это рекординг от слова запись, то есть это для записи. Именно сюда вы подключаете свои рекордеры, когда пишете микс.
Этот разъем очень часто в клубах занят звуковиками под какие-то другие задачи. Например, активация света под звук или, допустим, контроль звука для звукача в режиссерке, то есть там, где он сидит и контролирует. На самом деле это не совсем правильно, но вы можете всегда попросить, чтобы вам оставили этот разъем, если вдруг вы хотите записать. Дальше идет разъем BUS. Иногда вместо BUS написано Monitor Out. Именно эти большие джеки служат для того, чтобы подключать мониторы. И вот на этом моменте давайте остановимся поподробнее. Есть одна маленькая тонкость. Часто, когда люди покупают себе домой сетап, и у них на пульте или на мощном диджей-контроллере есть разъем BUS или Monitor Out, и при этом есть, допустим, такие или какие-то другие мониторы домашнего предназначения, они подключают их именно в мастер-выход, что в принципе неправильно. Объясню почему. Потому что, когда вы хотите писать микс, и вы хотите при этом четко регулировать ваши колонки, потому что, например, вы хотите микс писать ночью, и вы хотите делать их на тихом звуке, то вы делаете, естественно, тише мастер. А это не очень прикольно. Потому что мастер служит для того, чтобы выводить звук в основную звуковую систему. И тогда ваш микс проседает в уровне громкости, и вам придется задирать уровень громкости на рекордере, а это не очень хорошо. Ваш рекордер должен быть в балансе. Точно так же, как и здесь, ваша запись должна быть в балансе. Оптимальное значение записи конкретно для пультов Pioneer плюс 3, плюс 6 дБ, потому что здесь немножко заниженный выходной каскад. Для этого вам нужно, чтобы одна желтенькая лампочка подмигивала. Все остальное было полностью в зеленом. Тогда ваш микс будет писаться качественно. Естественно, потом, если вы правильный трушный диджей и хотите, чтобы ваши миксы звучали четко, вы его немножко подмастерите в программах Wavelab, Audition или Ableton Live, в общем, там, где есть какой-то звуковой редактор, позволяющий изменять значение RMS, ну, либо там вообще что-то с ним посотворять. Фишка дальше. Есть отдельная ручка, которая называется BUS Monitor, то есть мы прямо ее видим. И вот именно она регулирует громкость мониторного выхода. Теперь сращивайте 2+2. Когда вы хотите писать микс, ваша музыка тут должна прямо играть. То есть ваш мастер должен отрабатывать на полную в 0 плюс 3 дБ примерно. И в этом моменте ваши колонки, конечно же, нуждаются в регулировке. Так вот, лазить и регулировать колонки, особенно чаще всего ручки регулировки громкости у них находятся сзади, это неудобно. И для этого у пультов есть отдельная ручка регулировки мониторов. Так, друзья, теперь 2+2. Мониторы, мониторный выход. Мониторы, мониторный выход. Смекаете? Но чаще всего люди подключают почему-то именно к мастер-аут, как я говорил, это некорректно. Корректно, когда вы мониторы рулите той ручкой, которая для этого предназначена. А мастер-аут у вас служит для того, чтобы подключать либо к внешней звуковой системе, либо записывать ваши миксы качественно. То же самое касается флагманских контроллеров, таких как у Pioneer, например, это DDJ RZ или SZ2, или XDJ XZ или XDJ RX2, то есть вот то, что у них, скажем так, выходит уже за серьезную сумму денег. Либо, например, контроллеров компании Denon. Denon DJ Prime 4, Denon DJ Prime 2, Denon DJ Prime Go, то есть вообще вся линейка там абсолютно имеет эти же органы управления, несмотря даже на размер самого младшего устройства из них. Вы должны понимать, что правильное подключение — это залог вашего хорошего сета и правильное восприятие того, что вас ждет на площадке, когда вы придете в тот или иной клуб. Вы будете понимать, что ручкой монитор вы должны регулировать мониторы. И если это не так, потому что бывают такие звукачи, которые на эту ручку вешают, например, какой-нибудь еще один усилитель, что неправильно, и вы можете потребовать, чтобы вам подключили правильно, потому что вы должны регулировать звук мониторов четко. Зачем это надо? Затем, чтобы, когда вы работаете в клубе, мониторы вас не глушили. Или чтобы добавить в случае, если вдруг звука мониторинга вам недостаточно. То есть это важная история. Двигаемся дальше. Следующий разъем Link, как мы видим, это LAN. И у этой модели, в отличие от 2000-го, он один, то есть не 4, потому что Pioneer исправил свою ошибку, и здесь он служит для того, чтобы синхронизировать различные параметры плееров с пультом и его процессором эффектов.
Следующие разъемы, те, о которых я говорил, мы видим цифровые. Мастер-аут, для того, чтобы выводить в цифру этот пульт. И 4 цифровых разъема, которые позволяют подключить 4 плеера по той самой цифре. Как мы видим, они оранжевого цвета. Есть один очень важный момент, который может вас сбивать. Эти разъемы могут быть как оранжевые, так и черные. И несут они одинаковый смысл. Только на DJ оборудовании написано Digital, а на профессиональном студийном обычно написано SPDIF, как вы видите сейчас на экране. Но по факту это одно и то же. Следующий разъем, который вы можете встречать, это MIDI Out, который позволяет вам синхронизировать различные синтезаторы или какие-то MIDI-устройства, чтобы передавать клок, ну, то есть, скажем, там какие-то параметры для того, чтобы ваша музыка играла в унисон с другим устройством другого бренда. Вы должны понимать один маленький лайфхак про Pioneer. Конкретно эта компания очень сильно не дружит с другими брендами. Но когда вы видите MIDI, например, на Roland, на Korg, на Rane, на устройствах более высокого класса, там MIDI работает на отлично. Следующие разъемы, которые иногда пригождаются тем людям, работающим с микрофоном, это, конечно же, микрофонные входа. Микрофон 2 обычно выполнен чаще всего в формате большого джека, а микрофон 1 бывает в комбо XLR джек разъеме. Обычно он сверху, но бывает, что все разъемы микрофонов располагаются сзади. Они могут быть как 2 комбо XLR джек, так и 2 джека, это абсолютно не важно. Регулируются они обычно скудно, за исключением того, как это делает компания Denon. У них микрофоны регулируются очень жирно, с эквалайзингом и с эхо дополнительным, отдельным, не влияющим на основной процессор эффектов. И теперь переходим к основной истории, то есть то, куда вы будете подключать свои вертушки, деки, плееры, все, что вы захотите, или синтезаторы, если вы, например, используете гибридный лайв. Это основная группа подключения, то есть там, где мы видим надписи CD, Line. CD и Line — это для плееров и для различного рода дек, медиаплееров. Фона, как я говорил, это для виниловой вертушки. И здесь есть один очень тонкий момент, который не понимают некоторые люди, для чего нужна вот эта вот штука, которая откручивается и закручивается. Это заземление. Это для того, чтобы подключать виниловую вертушку. У каждой виниловой вертушки есть отдельный маленький проводок, который мы должны накрутить на этот болтик и максимально хорошо его прижать. Тогда ваша виниловая вертушка не будет фонить. Это именно для этого. Подведем итог. Ваша основная задача — понимать, что любой плеер — это источник звука. И из источника звука звук уходит в пульт. Вы из плеера берете выход, в пульте вы находите вход. После этого из пульта выход уходит в звуковую систему или в мониторы. И какие бывают выходы, я сегодня вам рассказал. Абсолютно такая же система подключения есть на каждом контроллере. Абсолютно такая же система подключения на каждом флагманском комплекте. Это классика, стандарт, это то, что вы должны знать, потому что ситуации бывают разные, а подключать технику вы должны уметь. Также есть еще пару советов. Первое. Когда вы выбираете себе провода, для того, чтобы с ними выступать или брать как запасной вариант, берите 1,5 метра. Потому что бывает, что метрового не хватает, и вам надо отставить деку куда-то в сторону. Контролируйте состояние LAN-проводов, потому что на них очень часто бывают сломаны вот эти пластиковые собачки. Эти пластиковые собачки нужны для того, чтобы зафиксировать этот LAN-разъем в гнезде. И если он сломан, а такое бывает часто, очень часто, то в какой-то момент ваша дека может уйти в emergency loop. Конечно, если вы играете на Denon, такого не произойдет, потому что там есть история, что трек прогружается внутрь, и вы вообще можете не бояться ничего. А дека вам просто сообщит, что LAN-разъем как бы перестал работать. Тогда вы обратитесь к заднице этого устройства, посмотрите, что LAN-разъем отошел, и подоткнете его обратно. И если эта собачка сломана, то LAN-разъем может по чуть-чуть вытаскиваться. И это, к сожалению, беда плееров. Часто это случается, потому что когда в клубах кто-то начинает протирать или мыть, обслуживать диджейский стол, про этот разъем постоянно забывают, дергают его, и страдает либо сам разъем, то есть плата на нем, либо ломается провод. И вот за этим тоже надо следить. И поэтому такой разъем
в размере 1,5 метра вам с собой тоже необходимо иметь, потому что, они не столько весят, чтобы потом разочароваться от, скажем так, запоротого сета. Такое тоже бывало. Дальше разъемы USB. Здесь вопрос стоит в том, чтобы не покупать самые дешевые провода, то есть по 200, 300, 400 рублей. Эти USB-провода со временем стачиваются, и в итоге у вас теряется коннект с вашим компом или каким-то устройством, работающим по системе USB-B. Здесь очень важно, чтобы ваш провод был хороший. И тут момент такой, что существуют яркие провода. Я понимаю, что они стоят не так, как, например, черные, но когда вы приходите со своими проводами и хотите их подключить, вы их потом видите, что вот он мой зелененький провод, вот он мой красненький, вот мой оранжевый. То есть они очень четко и ярко себя показывают. Также другие диджеи видят, что это не их провода и не трогают их, что тоже может спасать ваш сет. Я надеюсь, это видео было вам полезно. Если вы не подписались на наш канал, сделайте это прямо сейчас, ставим лайки. Увидимся в следующем выпуске, но для тех из вас, кто хочет еще немножко больше узнать о диджеинге, под этим видео есть ссылки на наши мастер-классы. Увидимся!